Знаєте, я, я розумів, що це існує в нашому житті, але точно не зі мною. Але варто знати, хоча б чоловіки. Ну треба знати Піль, Пілінг, пілінг, слово пілінг або очищення шкіри це така процедура, яку косметологи рекомендують проводити саме в холодну пору року. Отака процедура дозволяє не лише добре очистити шкіру. Обличчя, а її частиною є частиною омолоджувальних програм. Та люда так, пілінгів весною чимало, але зараз мова піде про очищення увага алмазним пилом. Дивімося, потім розмов, розмову розмову студії на цю тему з лікарем. Наскільки це корисно і ефективно насправді? Золото, перли та алмази. Нині дорогоцінні метали і каміння входять до складу багатьох косметичних засобів для догляду за шкірою. Скажімо, одна з найпопулярніших зимових процедур алмазний пілінг. Таке глибоке очищення рекомендують для омолодження, вирівнювання тону шкіри при розширених порах та для пружності шкіри. Подобається омолодження дорогоцінним пилом. І Валентині у свої 29 жінка виглядає добре, але й не приховує, що молодість береже. Кожа велінті комбінірована і нам нужно очистити протоки сальних желез. Зараз зима, кожа у всіх тускла, ми просто хочемо немножко її оживити і освіжити. Процедура проводиться за допомогою спеціального апарату, але спочатку підготовка шкіри. Після очищення кожи ми протираємо лісо спиртом, для того, щоб кожу немножко плачу. Ніть піртака зведубі ще через спеціальний наконечник. Дорогоцінний пил потрапляє на обличчя. Мікрокристали делікатно шліфують, відлущують клітини епідермісу, вирівнюють і розгладжують шкіру. Вікродермобразі це один із видовів механічного пілінгу. Она відповідна від хімічних пілінгів, які ми проводимо, наприклад, фруктовими кислотами, тим, що ми можемо контролювати глубину, на которой ми і не каких-то визивають реакції. Така процедура має тривалий ефект. Після глибокої очистки шкіра ніби пробуджується, тож навіть після закінчення пілінгу шкіра самостійно продовжить відновлюватися. Утім, при всіх плюсах алмазний пілінг має і свої протипоказання. Протягом показаннями є любимої виспалітельні заболівання кожу в стадії обострення, такі як гірпес, розлічні дерматози, купіроз виражений, есть это тобто, сосудистая сеточка, которую мы можем часто видеть на лице. Чи можна таку процедуру поєднувати з іншими засобами для догляду за шкірою? Скільки процедур необхідно за для гарного результату? Та які ще пілінги ефективні і безпечні в холодну пору року? И Ирина Медведева, ликардерматовенеролог, президент Украинской ассоциации специалистов с прикладной эстетикой. нам сюжет. Ирина, здравствуйте. Доброе утро. Ой, милые дамы, чего я в этой жизни только не видел. Вот в кулинарии видел присыпку сладкую, серебряную, но чтобы золото-бриллианты а, в косметологии, это что, маркетинговый ход? Что вы думаете по этому поводу? Я думаю, что это в какой-то степени эквилибристика и жонглирование терминологии. Так. и все новое, хорошо забытое, старое. Итак, пилинг удаление определенного количества кожи. Пилинги различаются на механические, химические и ферментные. Вот алмазный пилинг то, что здесь звучало, относится к механическим uh -huh. пилингам. Механические пилинги, в свою очередь, подразделяются на э, микрошлифовку и Дермабразию. Достаточно агрессивная процедура, глубокая, которая да? выполняется механическими вращающимися фрезами. Пожалуйста, вспомните, как работает токарный станок. Это где-то вот отсюда. В последние годы на рынке появились аппараты для микрошлифовки, тоже с фрезами, как бы с алмазным напылением. Они очень деликатные, ими нельзя навредить, по большому угу. счету. Очень мало имеет противопоказаний. Коллега, которая давала интервью, совершенно правильно сказала что здесь герпес, здесь гнойничковые высыпания, открытые ранки какие-то, воспалительные процессы. Но этот вид пилинга даже при куперозе, видите, его особенность в том, что специалист может выбрать тот участок, который он обрабатывает. Есть ли какие-то виды пилинга, которые вы как врач вообще не советуете никому делать? Я бы дала рекомендацию, чтобы к, к вопросу пилинга подойти взвешенно и по показаниям. Угу. Что позволено Юпитеру, не позволено быку. Понимаете, и глубокий пилинг дает великолепные результаты, но это очень агрессивная процедура. Мне бы хотелось призвать наших уважаемых слушательниц, наших зрительниц, замечательных и зрителей, прежде чем идти на какую-либо процедуру, 20 раз проконсультируйтесь, потому что вы отдаете в, в чужие руки свое лицо. Его не спрячешь. Но сейчас холодное время. Какие виды пилинга советуете, какие они безопасны и эффективны? Ну, в этом году, видите, у нас в Украине очень мягкая зима. И в принципе зима считается временем пилинга. Почему? Потому что когда мы убираем определенное количество слоев кожи, мы кожу обнажаем перед окружающей средой и прежде всего перед воздействием ультрафиолетовых лучей. Солнце. Мы с вами уже знаем, что это первая причина преждевременного старения. Поэтому зима, когда Солнце все-таки менее. Не агрессивно, более благоприятно для таких воздействий, как пилингер. А правда ли, что до, за какое-то время до процедуры и после нельзя посещать солярии? Но ну, солярий это вообще, вообще больно, лучше больное. Вообще лучше не посещать. Я вам скажу больше. Я вернулась э, в сентябре с, э, из Эдинбурга, где был 15-й Всемирный Конгресс по дерматоонкологии. И красной нитью через весь Конгресс проходит э, мысль, что нет солярием. В Америке ассоциация FDA в прошлом году издала указ, где запрещено использование солярием лицам до 18 лет по всем Соединенным Штатам. Вы простым медицинским языком объясняйте нам, обычным зрителям. А как не стать жертвой все-таки маркетингового хода в этой, в этой э, сфере? Не спешить принимать решения. Вы пришли, вы получили консультацию, уйдите, подумайте, не бросайтесь сразу, пойдите в другой салон, лучше потратьте деньги на консультацию. Спасибо, мы ну, будем надеяться, что наши прекрасные женщины услышали и так ну, и сделают. Прежде пожелаем чем. ему успеха, потому что, как мы четко убеждены, лучших украинских женщин в мире просто нет. Ну что, Люда, после эфира на пилинг, да? Да. Ты со мной? Я буду снимать на видео Договорили. сам процес. це знаем больше таким образом. Дякуємо вам, Ирина Медведева, лікар дерматовенеролог, президент Української асоціації спеціалістів з прикладної естетики. Благостяк снідан.